За да что вы здесь стоите и почему вы здесь, а половина Харькова там? Против преступной власти, собственно, это основное. За свободу. Одна Украина! Одна едина! Солота Украина! Ну я думаю, та половина Харькова, мы которая мы там, она не поняла. Простите, там да? не половина Харькова, там половина области Харьковской. Харькова а, там не половина. А, а, Хорошо, а вы почему здесь? За что вы стоите? Ну, вот, иди к ним, короче. За то, чтобы я был свободным человеком, а жил в свободной стране. А вот насчет За того насчет того, вы, что, -то. что там, вот мне позвонили из э, поселок Андреевка, станция Шебелинка, там школьных учителей собрали, в автобус сюда везти. А они отказались. Отказались. Отказались, да. Там нищие духом, там рабы. Я хочу, чтобы это государство оставалось дальше целостным. И все соседи, которые нас окружают, это поняли раз и навсегда. Я хочу, чтобы здесь было меньше коррупции, чтобы э, не бандиты руководили нашим городом, а э, здоровые, умные и справедливые люди. Вы думаете, тебе бабки дадут? Да, да. собирать не буду. Кто Смотри, объясняю. Да у тебя их никогда не будет. Никогда. Горіла шина ще й бензін, стрілять з далеко, касучий син, стрілять з далеко, касучий син, горіла шина ще й мішок, горілаши на ще мішок, кернес на віз, знов ті душок, гепа навіз, знов ті Горіла шина, ще й мішок кернес на віт, знов тітушек тушеки, пана вік, знов тітушок. Ой, гойхи, зеки живи Ой, гойги зеки ви мої, довго кров пили ви мені, що за чорті ли мені. Я не думаю, что там половина Харькова, я думаю, там часть просто бюджетников. Здесь, чтобы Украина осталась целым государством, и поддержать ребят, которые в Киеве отдавали свои жизни за то, чтобы у нас было светлое будущее. Если говорит, будет мир, то значит ночью будет война. А вы думаете, что это лучше будет сейчас? Наши ребята, Я думаю, что Харьков настолько запуган действующей властью, что люди просто боятся. Особенно, если они работают в бюджетной сфере. Это очень сильный фактор влияния. То есть они бы, скорее всего, с удовольствием пришли поддержать нас всех, но не боятся. Они очень боятся, потому что если тебе говорят, ходи на бюджетный митинг. А если не пойдешь, у тебя отберут зарплату, а ты платишь кредиты, а у тебя дети в школе учатся, и ты понимаешь, что твоя жизнь завтра остановится. Тогда они становятся стадом и идут на тот митинг. И сюда они не идут, потому что они боятся, что увидят их лица, и к ним будут применены какие-то гонения и санкции. Поэтому они сидят. Это страх. Спасибо. Та половина, наверное, не очень хорошо думает. Нам надоело все. Мы не за, мы против режима, против того, что происходит в стране. Наша страна, мы граждане этой страны и имеем право участвовать в решении политических процессов, жизненных процессов. Нам не дают этого. Все, коррупция поглотила. Мы против коррупции. Вот. Скажите, а есть у вас друзья, знакомые, родственники, которые сегодня вас не поддерживают, а сидят дома? моя. Бабушка моя меня не она поддерживает, но она против войны. Она пережила оккупацию, две оккупации, Харьков. Да, только бабушка. Все остальные выступают за европейское будущее. Нужно выйти и сказать свое слово. Нужно показать, что мы против. Мы против этого правительства, мы против такого решения, их решений, против того, что они делают со страной. А за, за, что вы? За какое вы будущее? За свободное. Без Януковича, без диктатуры, без Беркута и без того, чтобы людей убивали на площади. Все друзья здесь, ну, родственники постарше дома они выходят. Но я не знаю, здесь очень много людей. Одна, едина, свободная Украина. Одна. Мне кажется, что вся Украина, вся страна, весь мир поддерживает. То, что происходит. Без слез невозможно говорить, что умирают люди. Извините. Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека, я прошу прощения, многим людям запудрили э, мозги по поводу того, что вот типа гепаш делает что-то, он там сделал парк или еще что-то, но никого не интересует, сколько он при этом на этом отмыл. То есть то, что он отмыл больше, это мало кого волнует. Мало кого волнует, то, что у него он психически нездоров, у него есть там какие-то проблемы с законами и так далее. если уже убивают, то все должны выступить против этого. И кто за партию регионов, кто против партии регионов. Конечно, сейчас это должно привести к новым выборам, потому что президент потерял свою легитимность. Едина, свобода, Украина! Одна, едина, свобода, Украина! Мы больше не можем сидеть дома и просто смотреть, как рушится страна, насколько безразличны люди. Вы верите, что сегодняшнее движение приведет к победе? Да, я, я верю. Герои не Герои не Герои! Герои! Коте підтримує чоловіка, який розстріляв наших людей. У них теж будуть руки в крові. Я мушу бути тут, тому що я співкоординатор Харківського Євромайдану. Я хочу підтримати людей, які прийшли сюди. Висловитися проти сепаратизму. Ваші друзі, родственники, підтримують вас чи є ті, які сидять вдома або проти? Нема. Ті, які сидять вдома, є, якщо в них є поважні причини. А так всі вас підтримують, так? Да? Всі підтримують. Вірите в побігу. Вона вже у нас в руках. Але, на жаль, дуже дорогою ціною. Є такий вислів: freedom is not free. Свобода не безкоштовна, И мы все відчули, что это такая свобода не безкоштовна. Срадникам борьба! Срадникам Я против внесения раздора среди людей, среди харьковчан, я против деления Украины на восток и запад. Я считаю, что Украина должна быть единой. И самое страшное, это когда жители Харькова, жители Украины идут друг на друга. К сожалению, некоторые политики только способствуют этому разделению. Я вот против этого. У меня трое детей, и я хочу, чтобы они жили в свободной стране. А те, кто стоят за власть, это стоят бюджетники, понимаете, которых согнали. Их согнали под роспись там и под роспись здесь, когда они приходят сюда. Там очень мало людей, которые действительно стоят за идею. Мы пришли сюда за идею, за свое будущее, за свою жизнь, за жизнь своих детей. Я сам харьковчанин, я здесь родился, дети мои, э, мои родители здесь родились, я харьковчанин, поэтому я здесь. Мы пришли вот э, высказать свое недовольство э, властью, э, ихним собранием, их э, принятыми или еще не принятыми решениями. Просто мы считаем, что эта власть нелегитимна уже. Вот и харьковские решения, они нелегитимны, они не не влияют ни на что. То что сейчас они собираются, это э, все ни о чем. И мы харьковчане пришли поддержать вот выслать свою позицию. Есть очень большое подозрение, что половина Харькова, которая стоит по ту сторону, половина этой половины это бюджетники, которых как бы заставили. Те люди, которые, да, которые были против выносили. еще недели назад, неделю, две назад, все равно они теперь уже э, присоединяются к нам и становятся все больше и больше, потому что человеческая жизнь – это самое главное и самое ценное, что мы должны беречь. Даже те, которые были равнодушны много недель назад, выходят на улицы. Я знаю таких людей, они выходят и они стоят здесь с нами за нашу свободу. Наше руководство Харьковской области, они за то, чтобы присоединиться к России, за соединение. А я бы хотела все-таки остаться в Украине, я украинка. Вы наши браты, так Хорош! Сами. Иди, иди, Я не хочу! Я <реклама> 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 Что ты снимаешь? Давай снимай! Пизда вам, уёбки! Что, вы требуете у ребят, у молодых пацанов зриться? На, смотри! А что, Нахуй На, хуй ты приехал за Я с Харькова! Что? Что? Я родился здесь! Никто не говорит ВЫЙДИ оттуда! Выйди оттуда, блядь! Нахуй ты там уйдешь! Выйди оттуда! Снимай, Харьковчан! Снимай, Харьковчан! Не надо, не надо!

Вони дивляться, щоб зверху ті накидали каміння, тільки щоб була трішечки бійка, але розігнали. Хлопці дуже молодці, дуже допомагають харківським протестувальникам. От вони шикуються, щоб захистити колону, яка буде зараз проходити попід мостом. Це справді, це справді Харків піднявся. Це не 100, не 200, не 1000, Це дуже дуже багато людей. 너무좋 Скажіть, будь ласка, футбольні вболівальники, я так розумію, хочуть ще, щоб висвободили братів Павличенко, так? Так. Це що ви можете думає. сказати? Я вважаю, що будь-які в'язні, які, які сидять ну, посаджені нечесно. Да? Якщо нам для нас немає різниці, чи це політичний в'язень, чи в'язень совісті. Ми хочемо, щоб люди чесні були звільнені.